Над кольницей веет блинный, дух древнерусский, курганы, кресты, прошлого тайны слились воедино с миром поэзии и красоты. Плыть облаком над ним в небесной шире, и звездам рдеть в ночи, что за краса! А тучи набегут, изменчиво все в мире, и прогрохочет майская гроза. Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как бы резвяся и играя, грохочет в небе голубом. The gay young thunders roll and boom, the drizzling rain falls on the world. The pearls of rain appear on threads of light glooming gold. Vom Berge rauscht ein Bächlein nieder, im Wald der Vogelschmitten schallt. Und Berg und Wälder tönen wieder, antwortend auf des Donners Heil. Ты скажешь, ветреное небо, кормя зевесого орла, громокипящий кубок с неба, смеясь, на землю пролила. И древний щит, и славный обступ с тремя музеями своими дарует сердцу дивный отзвук, и всюду трепетно любимым. Обступ и щит для туристов, как Мекка, счастлив тому, кто их, кому их увидит дано, будет начало нового века, именем Тютчева озарено. И будет обступ празднично прекрасный, труд и искусство, нет желаний уст. И в наши души входит зримо, властно, серпа и лиры, крепнущий союз. Струны сердца редчайшего сплава, был он предан земле своей, Тютчев, гордость наша и слава, слово русского чародей. Все в нем близкое и родное, и в стихах его видит Бог, завораживающе колдовское что-то есть. Кроме слов и строк. Тютчев — это вечная тайна, неразгаданная до конца. Он волнует необычайно наши души, наши сердца. Дух поэзии веет над нами, длись духовный высокий настрой. Весь, как солнцем пронизан стихами, пар так радостно шепчет пустой. Струится солнышко сквозь ветви, над селением синева плывет, и если есть поэзия на свете, то она здесь, в Овстуге живет. Душа, блуждая по свету, носила, до Тютчевского края донесла. Мечта об Овстуге незримой силой меня к селу поэта позвала. И образ и творение поэта сюда сердца людские привлекли. И в них текли стихи, как струи света, слова любви проникновенно жгли. Они весь день молитвенно звучали среди тополей, трепетных аллей. Белый звон на душе разревали, его стиха щелкнул соловей. Нигде целебней воздуха для нас на свете нет, чем здесь, под небом Овстуга, где жил, творил поэт. И эти цветы, Федор Иванович, конечно же, для вас в этот удивительный поэтический праздник.